Для выполнения этих работ нам требуется следующие инструменты. Для прирезки плитки мы будем использовать плиткорез. Для Высверливание отверстий в плитке мы будем использовать дрель с алмазными насадками. При работе с плиткорезом нам следующие инструменты также нужны, кроме плиткореза. Нам нужны рулетка для отмера плитки расстояния, нам нужен угольник, нам нужен карандаш либо фломастер для наметки плитки, нам нужны пластогубцы. Для точного прирезания плитки мы должны ее разметить равномерным размером для вырезки плиткореза. Для этого мы берем рулетку. У нас плитка будет порезана на 15 сантиметров своего расстояния. Для этого мы наносим при помощи рулетки и фломастера две меточки. С одной и с другой стороны равномерно. После этого мы подносим ее к плиткорезу, устанавливаем. На плиткорезе есть специальная метка. Метка верхняя и нижняя должны сойтись с уровнем установки верхней метки и ролика плиткореза. Для того, чтобы у нас было равномерное расстояние. После этого не сильно надавливая предкрес, мы равномерно придавливаем. и легким придавливанием сломаем плитку. вот у нас получается плитка разрезана на две части. Также для эту плитку мы можем подготовить, если нам требуются плиточные плинтуса. То есть мы ее разрезаем на расстояние 7,5 см равномерно, также выставляя метки, И при помощи плитка реза выставляю метки напротив ролика и центральной метки так же Легким надавливанием у нас готов практически плинтус плиточный. Если нам надо чуть-чуть прирезать плинтус либо плитку, узкую полосочку, нам э, при помощи плиткореза не хватит захвата площади, чтобы ее приломить. Для этого мы замечаем, нам надо отрезать кусок. Плиточки полтора сантиметра. Мы делаем две метки с крайней точки, которую нам надо срезать. По полтора сантиметра. Их равномерно выставляем. при помощи плоскогубцев одним движением мы приламываем плитку таким образом вы посмотрели как подходит проходит прирезка плитки при помощи плитка реза для высверливания отверстий в плитке нам требуются следующие инструменты Дрель на маленьких оборотах алмазные насадки разных диаметров специальное сверло для высверливания отверстий в плитке, керн для накернения, фломастер для нанесения меток, рулетка для того, чтобы нанести расстояние плитки. Также нужен угольник и маленький плиточный молоток. Для высверливания плитки под провод мы будем использовать специальное э, сверло. Для этого мы будем его устанавливать в дрель на маленьких оборотах. Зерло у нас готово, дрель готова. Мы наносим метку. На 11 сантиметров. Для этого мы ставим метку при помощи и молотка к плитку. не поломать. Вот у нас в центре крестика накернена метка плитки. Плитку мы керним для того, чтобы у нас сверло не отошло в сторону от намеченной точки. Мы берем дверь. И начинаем сверливать отверстия в этой данной точке при помощи нашего сверла. Отверстие для вывода проводки у нас готово. Вот у нас есть вторая метка для вывода второго провода. Так же самое при помощи керна. В центре нашей метки. И молоточка. Мы керним для того, чтобы наше отверстие было ровно. И чтобы наше сверло не отошло в сторону от намеченной точки. После этого мы сверлим отверстие второе. Для высверливания отверстий для под сантехнику или под электрику у нас используются специальные алмазные коронки с разными насадками. Для этого мы сейчас покажем вам высверливание отверстия под обычную сантехнику. Вот самая маленькая насадка алмазная. Тут у нас в центре находится сверло. Устанавливаем эту насадку на нашу Дверь. с маленькими оборотами. Также метки. Нам надо высверлить отверстие 10, на расстоянии 10 на 15 сантиметров. При помощи рулетки мы наносим две меточки, и при помощи угольника ставим две центральные точки. Также таким образом мы При помощи маленькой насадки мы делаем отверстие под сантехническую трубу. Таким образом вы посмотрели, как можно прирезать плитку при помощи плиткореза и сделать отверстие под сантехнику, а также подготовить плинтус. Одесский центр профессионально-технического образования по улице Заболотного 9 приглашает вас в наши стены для получения квалифицированной подготовки рабочих, работников для стройков Украины.